Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Это у вас за футбольный клуб такой? Какая разница? Тут интересно, что это Абибас. Да ладно, не парься, ты же другой вопрос хотел задать. Не, на самом деле интересует, это футбольный клуб или... Походу футбольный. Бар... Барселона. Слушайте, понятное дело, что не Барселона, но это мне интересно. Значок покажите. Ну, и что? ну, и что? ну ладно, все так, все. Задавайте вопросы тогда. Пообсуждаем то, что вам нравится. Вопрос такой. А зачем Украине нужна была эта война? Так Украина же ее не начинала. Если бы Украине нужна была бы война... Как не начинала? Начинал? Если бы Украине нужна была бы война, мы бы уже давным-давно превратили Белгород в... До Урала бы дошли. Не, просто Белгород превратили бы в... Ну, что, а что а сейчас мешает? Еще раз. Что сейчас мешает? Что? Сер... Силиз... доберусь города, где живут люди, ну, плюс-минус люди. Зачем? смысл? Война ж не нужна. А... а раньше не мешало, а сейчас мешает, да? Что раньше не мешало? До Белгорода дойди. А сейчас мешает. Мы что, до Белгорода mm -hmm. ходили или что? Ну, вы хотели до Белгорода дойти. Кто хотел? Ну, вы же хотели. Я лично не собирался на Белгород идти. Ну, вам-то там делать не понятно. Как бы, вот, э, война зачем Украине нужна? Так Украина же ее не начинала, она ее, она Не начинала, ну всё. вы еще историю не знаете? Украина страны свои. А ну расскажите мне историю. Давайте. Что было в 2014 году? В 2014 году что было? Слушайте, я помню, продавали ананасы по 15 гривен. Да ладно? Серьезно? А я помню, как у вас в стране произошел государственный переворот, когда Януковича сняли незаконно. Ой, а ну давайте посмотрим, что говорит Янукович об этом. Э, Янукович. Сейчас посмотрим. Э, ну давайте. Вы будете строить все или как? Не, почему? Я включу, посмотрим вместе. Ну, давайте. О, подождите. Добавьте к фамилии Янукович еще Виктор Федорович. А вдруг вы другого Януковича хотите поискать? Сейчас, подождите, секундочку. Давайте. Виктор Федорович. Ой, не то. О, нашел. Все. Секунд, one momentos на весь экран. Где этот звук? Да, что такое? Телезрители, уважаемые журналисты, настало время. Это 28 февраля 2014 год. Интервью в Ростове. Какого числа? 28 февраля 2014 год. Город Ростов на Дону. Пожалуйста. Ты такой подготовленный. Город. А что случилось 22 -го Секундочку. Город Ростов-на-Дону, канала Россия-24. А смотрим, 22 Смотрим. Мне сказать о том, что я намерен продолжить борьбу за будущее Украины. Против тех, кто с страхом пытается оседлать ее. И я решил об этом публично заявить. Никто меня не свергнул. Я вынужден был покинуть Украину под непосредственной угрозой своей жизни и жизни своих близких. А кто, же его, сверг... да а кто его свергал? А, а кто его свергол? А, Вы... а что такое? Вы же сказали, что мы его свергали. А, то есть это был... А он просто уехал. Так вы же сказали, что мы его сверг... свергнули. Он говорит, никто это... меня не свергал. Вы, человек, вы рубаете или как? То, это... Смотри, ты противоречишь словам. А ты, хочу, ты противоречишь это, словам это, человека. Это интервью какого числа было? 28. Смотрите, показываю вам, если увидите. 28 28 апреля 2014 год. Ой! Февраля. 28 -го? февраля. 28. -го. 28 -го. Заходишь в интернет. Ага. Находи постановление Верховной Рады. Давай. От, 20, постановление... от 21 или 22 февраля, когда не Турчинова назначили. Когда? Э -э постановление Верховной Рады об назначении О Турчинова. назначении Турчинова. Давайте. Об Давай. назначении Турчинова. Смотрим. Туда-то смотри. Так, 23.02. Это спустя два дня, как Янукович убежал. Да ладно? Так, читаем, читаем. А как же так? Читаем. Спустя два дня, как Янукович, Читаю. как вы говорите, убежал. Нет, подожди, подожди. подожди. Видеообращение было 28-го, ну? а 23-го его сняли. Не, никто его не снимал. Зачем вы Читаем обращение. Смотрим. Внимательно. Постановление... Постановление Верховной Рады Украины о возложении на председателя Верховной Рады Украины исполнение обязательностей президента Украины в соответствии со статьей 112 Конституции Украины. Стоп, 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 стоп. Читаем 112 статью. Смотрим, давайте, 112. Ну Я еще не закончил читать постановление, может закончим читать? Не, не, это понятно все. Так давайте я дочитаю до конца, до конца дочитаю. Учитывая, Давай. что президент Украины Виктор Янукович самоустранился от выполнения конституционных полномочий. А кто, кто, кто зафиксировал, что он самоустранился? Янукович. Он не самоустранился. Он не самоустранил. Он он самоустран... Кто зафиксировал? Я же, вам кто хочу сам ответить. Я же вам хочу ответить. Он не самоустранился от должности президента Украины. Потому что он был президентом до выборов. Он самоустранился от выполнения полномочий, так как убежал со страны. Кто это решил? Это решает у нас как раз-таки Конституционный суд. Верховный да и Верховный а, конституцион... и... а есть решение и... Конституционного есть? суда? Да. Суда. есть, есть ли решение есть. Конституционного суда от 22 февраля есть. о том, что Янукович самоустранился? Есть. смотрите, во-первых, решение, конституционного... решение Конституционного суда о самоустранении не существует, потому что Конституционный суд не является реш... Конституционный. Подождите. Конститу... Ну подождите, а решение. Дедушка, народа, давайте я хочу? закончу. Конституционный нет, вопрос... суд, давайте. Конституционный суд, у него нет полномочий опро... определять самоустранение. Это во-первых. Конституционный суд занимается нарушением Конституции Украины. Конституционный суд также э, показывает, как работает Конституция Украины. То есть, если к ним обращаются. Вот Янукович обращался, в Кон... а, я понял. Янукович. Я понял. Янукович Никто не обращался в Конституционный суд. Никто не обратился. Янукович обращался. Значит, все нормально, Я правильно? еще не закончил. Янукович обращался в Конституционный Я суд. суд. Не обращ... Янукович, обращался. Янукович обращался в Конституционный не суд. Не вот. обращался. Еще раз говорю: Янукович обращался в Конституционный суд. Вот. Какого числа? С просьбой ему Такого разъяснить. Какого числа? числа? Ты можешь закрыть. Если Такого ты задашь вопрос: зачем? Сделаем вот так вот. Я закончу, включу, тебе звук будешь говорить, чтобы ты не... Я не люблю, когда кто-то все время и перебивает. Смотри, Конституционный суд не занимается самоустранением президента или еще чего-то. Это постановление Верховной Рады Украины, так как у нас парламентско-президентская форма правления, Верховная... Рада Украины, как один из самых высших органов в Украине, имеет полнейшее право делать постановление, вследствие чего они самоустранили, ну как они самоустранили, они постановили, что Янукович самоустранился из-за невыполнения своих полномочий. Но президента, то есть Януковича, никто не устранял. Янукович... Пошел в момент, когда были выборы, тогда выбрали, кстати, Порошенко, то есть люди вышли на выборы. Вот, я тебе объясняю, вот этот документ, который ты попросил открыть, вот, я тебе его прочитал, первый, я до конца его дочитаю, потому что ты до конца чуть-чуть не понимаешь, что там написано. Учитывая, что президент Украины Виктор Янукович самоустранился от выполнения конституционных полномочий, Верховная Рада, как высший орган, постановляет возложить на председателя Верховной Рады Украины Турчинова Александра исполнение им обязательств. Вот. Они не сделали его президентом, а возложить на него исполнение им обяз... обязанностей президента Украины в соответствии со статьей 112 Конституции Украины. Настоящее постановление вступает в силу с момента его принятия. Председатель Верховной Рады Украины и его подпись. 23 февраля, два дня спустя, как Янукович убежал в Ростов. Дальше, я слушаю вас. Ну, смотрите. Mm -hmm. Вот до тех пор, Пока вы будете верить в эту ересь, у вас страна будет уменьшаться и уменьшаться. Так это же у вас уменьшается. У вас уменьшается на 20%, чем была в 1991 году, чем в 2014 Пока вы будете верить в эту ересь, что все у вас там по закону, у вас страна будет уменьшаться. И, кстати, она уменьшается каждый день. Каждый день Россия освобождает территории вашей незалежной, в кавычках, Украины. А вы можете верить своим подписчикам, рассказывать все, yeah. да что угодно. Я-то думаю, Российская Федерация 12-11, если не ошибаюсь, сентября 2022 году вписала себе Донецкую, Луганскую, Запорожскую Херсонскую области. Думаю, да. а почему же уменьшается территория Российской Федерации? Большую а часть, бо, часть Херсонской области Даже и пожалуйста. административный город. Вот Украина освободила до Освободила Харьков и Харьковскую ну, область, где Газманов хотел 11 сентября давать концерт на выборах. В Купинске он хотел и в Изюме. Освободили. Я лишь вижу, что после проведения вот этих референдумов территория Украины лишь увеличивается. Потому что якобы Россия ее забрала. Россия ее якобы... В том, что Украина освободила. В том, что Украина... Большущий кусок Херсонской области Украина освободила. Артемов. Что это такое? Он же был до референдума. Что такое Артемовск? Это который по вашему Бахмут. Бахмут вы уничтожили в декабре 2022 года. Мы его освободили и забрали. Города нету, нету города. Ничего страшного, восстановим не стык. Не восстановите, вот Тимура Иванова посадили за как восстановление. Мариуполь. Восстановим, не переживай. В Мариуполе уже садят тех, которые восстанавливали. Не переживай, все Тимур, восстановим. Тимурка Иванова. Все, что, что, Иванов. что освободим, все восстановим. За что? Министра обороны Ваша посадили. Армия, ну, И все восстановим, не, не переживай. Киев за три дня, мы это уже слышали. Тимур Иванов и за три дня, Зам... неточка, вы слышали от Заместитель... а Крым наш, уже 8 Заместитель... лет Крым наш. А министра обороны. Ваш, Заместитель министра обороны Шойгу Тимур Иванов, который был ответственный за восстановление Мариуполя, его ставили за взятку в особо огромном количестве денежки. Вот так вы восстанавливаете. Вы пришли на готов... То есть, вы, получается, свой Донбасс в Ростовской области восстановить не можете. Полнейшая Бараки, дорог нету в Ростовской области. Но вы пришли на готовый Донбасс, к, Донбас, к нам в Украину. Вы его уничтожили. Туда якобы отправили там э, каких-то там кавказцев или кого-то. И отправили а, подписчики, Тим... этого... Это И, Тимура Иванова. Тимурка Иванов приехал в Ростовскую область. Тимурка да. Иванов приехал в Мариуполь. На деньги. А сейчас его судят, потому что он миллиарды долларов своровал. Ой, рублей, не долларов. А жена... И, и, и. Ой, кстати, ошибся. А а триллионы. А, триллион, триллион, триллион. а жена... Слушай, это Следственный комитет Российской Федерации. Ты будешь ему противоречить? Ладно, господи, а За что думаешь? они судят Тимура и Тимура, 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 Тимура. Наворовал на Мариуполе. Ну, вот видишь. А жена его в Куршавере. Вот вот, и парень. как замечательно его восстановил, как восстановим и Артемовск, Кого? и Лисичанск, и э, Волноваху восстановили, и впереди Одесса, Николаев. Кого вы братов. восстанавливаете? Короче, посмотри ребята, посмотри мы на Мариуполь. Ты берешь под внимание Мариуполь, но не берешь под внимание то, что населенные пункты, которые вокруг Мариуполя находятся, не полностью и разрушены. Ты представляешь, насколько сейчас и, увеличилось их, количество их жителей Мариуполя не за последний год? Это во-первых. Во-вторых... Смотри. Насколько увеличилось количество жителей Мариуполя за последний год? Ты знаешь, нет? Ну, там проживало при Украине 550 тысяч. Сколько там проживают? Насколько увеличилось за последний год? Люди оттуда уехали, я не знаю, насколько. 550 тысяч там на проживало. увеличилось на 100 тысяч человек. И сколько там проживает? Не знаю. Ну, ты говоришь на 100 тысяч. Сколько там проживает сейчас? Я сказал на 100 тысяч. На 100 тысяч, ты говоришь, увеличилось. А сколько проживает? А было раньше сколько? 550 тысяч. Ну, сейчас где-то 1250. А вот этих 300 тысяч вы ВПУ... поубили? Не, это вы у... да, уходили. Вот видишь, проездили. я же тебе говорю, куда бы Россия ни пришла, вы, оттуда вы... все бежали. Вот беды. сейчас, чтобы вы знали, я сейчас звук тебе меньше, я тебе своих скажу. Вот когда... Вот сейчас в ДНР идут суды по поводу ваших которые там прикрывались не жителями. И это очень легко найти в открытом доступе. Давай, в интернете. Найду, найду. Давай, давай. Вот, когда ваши Я бояки сейчас... людей. И ты это знаешь, но ты же улыбаешься, потому что тебе же это безопасно. Давай, давай, возвращаемся. Зараз мы посмотрим твои. Вот, так вот. Территория, которая нужна Российской Федерации, будет освобождена от таких... А ты, если не убежишь за границу, welcome за российским паспортом. Да. Ты говоришь, что есть видео подтверждение того, что ВСУ внутри Мариуполя прикрывались медленно. А теперь ищем видео. Назовай Называй мне видео. Конечно. Давай. Есть куча доказательств. Отлично. Я найду. Называй видео. Ну то поищи. Поищи. Называй видео. Много видео называй. Поищи. Что вписать? Много видео Что вписать? Что вписать? Ты боишься признать Что вписать? Давай, я впишу. Что именно? Ну, я хочу найти много видео о том, где ВСУ прикрываются мировоззрением в Что писать? Заходишь в YouTube. Да, зашел. Давай. Пишу. Заходи. Давай. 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 Зашел, да. давай. Открытый YouTube. Говори, что писать? А, что писать? Как? Как? У... Прикрывались мирными в Мариуполе. Давай. У... Прикрывали... У... Прикрывались мирными в Мариуполе. Мирными... Я понимаю, что такое понимаю, что у тебя, так сказать, запись идет, у тебя такой контент. Смотрим. А теперь Ванюки. смотрим. Я вписал то, что ты попросил. Первое видео. Кладбище поездов в Мариуполе. Второе видео. В «Подземель...» подземельях Азовстали. Далее. Э, видео. Арестович рассказывает о жизни в Мариуполе. Далее, это реклама. Давай послушаем Арестович. Далее, почему порт в Мариуполе Давай токсичный? послушаем Арестович. Третье видео. Мариупол. Давай Арестовича послушаем. Не утраченная надежда. Четвертое видео. Давай, Куда Ренат, Ахмеда и Мариуполь. Видео, давай где много видео, где Арестович, показывают. Давай Ванька. Арестовича. Еще раз. Послушайте. Где видео? Где? Арестович, Ланя, да где видео? Ты чё, боишься? Видео Ты чё, боишься? где? Арестович, включи. А где видео, задаю только, тебе вопрос? Арестович, включи, а только на поставь. Я не слышу, я не слышу что я Я не слышу, что там булькали. Ваня, он рассказывает о том, как людей эвакуировали. А я тебе, Иван, Тарасик. задаю вопрос: где Тарасик. множество Тарасик. видео, где украинская Тарасик. армия Тарасик. прикрывается Тарасик. мир? Тарасик, послушай меня, Тарасик. Тарасик. Дело в том, что ты как бы прекрасно понимаешь, о чем я говорю. Видео где? Задаю тебе понять. вопрос. Так вот, Тарасик. Видео. Когда мы вашу видео? Ты говоришь множество видео подтверждений где? Тарасик, Тарасик. Видео где?